Ну, посмотрите, вот возможности, да, регулировки, которые у вас будут. Да, вот так она мгновенно гаснет. И вот, посмотрите, что она делает. Почти невероятно. Для этого не надо прилагать каких-то усилий. Всем привет, зовут меня Степан, и я снова приехал знакомить вас с интересной печкой. Печка датская Viking Mini была у меня в обзоре, была относительно недавно, но не мог я пропустить этот объект, уж очень такой няшный интерьер тут нарисовывается, и печка необычного цвета, серого. И дымоход за моей спиной, Шидель Перметр, тоже есть у них серый оттенок, и пойдемте посмотрим, как они сочетаются между собой. И вот на что хочу обратить внимание, трубу видите? Печка уже работает, а дыма нет. Настолько эффективно, что дыма почти нет, только при растопке. Ну что, вот она, датская печка Viking Mini 4. Супер эффективная. Видели, дыма почти нет. Шучу. Друзья мои, в соседней комнате установили мы печку для души. Она не похожа на весь остальной интерьер. Вот так она выглядит. Ну что, мебели в доме еще нет, но просто фантастически. Посмотрите, цвет на стенах. Вот, он очень красивый. Я не знаю, он сюда подходит к природе, подходит к печке. Конечно, тут рядом заказчики, и я поэтому тут танцую. Но мне правда тут все очень нравится. Диванов нет, мебели еще нет, поэтому печка не совсем в интерьере. Но посмотрите, она правда серого цвета, и сблизи, и издалека. И вот он такой дымоход Шидель Перметр. И здесь, слава богу, нам тоже удалось сделать вот такую красоту. То есть не пришлось сюда ставить лопух. Вырезали из нержавейки аккуратный круг. Отвезли хомут шиделевский, подобрали краску, похожую. Тон в тон не попали, но в общем издалека даже и незаметно. Кажется, что это прям такой комплект. Разожгли буквально на одном полене, которое горело, как обычно, рекордно долго. Около, наверное, не знаю, минут 40. Вот. Сейчас догорит вот эта палочка маленькая. Мы подбросим с вами какое-нибудь нормальное полежка и попробуем печку отрегулировать. Но пока она догорает, давайте еще расскажу немножко про печку. Кстати, ну вот кто не знает, да, датский производитель, печка делается в Дании. Несколько модификаций было у этой печки мини. Была в обзоре у меня печка на ножках. И в этом году, слава богу, сделали они печку высотой 90 сантиметров вот на такой тумбе. Она может быть с открытым ларчиком. Вот он мне нравится. Вот эта дровница. Но бывает еще и закрытый ящик, где можно хранить какую-то щепу. О чем нам должно сказать то, что мы держим здесь дрова? Да, о том, что печка совершенно абсолютно безопасная. Вот здесь нет никакой высокой температуры, там есть два конвектора, которые полностью гасят излучение. И вот здесь или на дровах вот буквально комнатная температура, там 15-20 градусов, 25. Снаружи печка не очень сильно разогревается. Здесь мы ее так установили, потому что так расположены балки. Вот, ближе можно было ставить, но тогда пришлось бы ломать коленями. Ну, не хотелось. Вообще вот эта комната вся, она прям вокруг камина и строится. Вот сейчас заказчик рассуждал на тему того, что не надо сюда никакой телек, выберут сюда диван поудобнее на всю вот эту и вот эту стену. Ну и все, и будут сидеть смотреть на печку. Я, конечно, счастлив, потому что если ваш товар покупают и вокруг него строится весь интерьер, ну, это много значит. Итак, по бокам. Вот здесь горячо. Я не брал с собой пирометр, но знаю по опыту, что здесь может разогреваться где-то до 150 градусов. Если бы печка была чугунная или если бы здесь было стекло, то предметы мебели нужно было бы отставлять далеко, где-то сантиметров на 80. Вот. В данном случае можно в 40 сантиметрах ставить любую мебель. Иногда еще возникает вопрос, можно ли через натяжной потолок проходить трубой. Друзья мои, можно. Единственное, что вот этот кружочек будет тогда побольше. Ну или такой стандартный лопух 50 на 50. Обращайтесь, я расскажу, как предусмотреть, как сделать это все заранее.
Так, ну что еще рассказать? Небольшие габариты. Формально можно печку, вот здесь обои, они, конечно, холодные. Ставить печку можно примерно в 15 сантиметров, даже до горючей стены. Ну а с учетом того, что у нас утепленная труба пошла прямо от печи, вот, то можно стенку вообще не защищать. То есть 15-20 сантиметров, вот 20 уже там железно безопасно, ставьте печку без проблем. Можете дерево свое, если у вас дерево, ничем не закрывать. Я сегодня без наушников, поэтому звук может немножко фонить, уж извините, тут есть небольшое эхо. Вот такие хозяйские перчатки, краги я нашел, и хозяин догадался, что в крагах, конечно, подкладывать удобно. Возьмем мы полено, возьмем снизу прямо из-под печки, приоткроем дверцу, чуть-чуть приоткрываете, воздух идет внутрь. И вот смотрите, зачем нужны перчатки. Там огонь, а вы можете туда засунуть руку, покрутить вот так вот полено, положить, как вам нравится. И вот так просто закрыть дверь. Вот так еще раз. Посмотрите, вот два полена лежит, огня вот с избытком, больше даже не хочется, мысли нет о том, чтобы туда еще что-то подложить. Вот настолько бывает огня много. И вместе с тем вы просто не в состоянии перегреть печку, потому что в Викинге, напоминаю, стоит та самая пружина, которая в нужный момент она просто начинает перекрывать нижний воздух, она его перекрывает полностью, как только печка там идет на перегрев. Ну посмотрите, вот возможности, да, регулировки, которые у вас будут. Да, вот так она мгновенно гаснет. И вот, посмотрите, что она делает. Почти невероятно. Для этого не надо прилагать каких-то усилий, не нужны никакие там сверхнавыки. Это просто делает ваша печка с одной педалькой. Вот такую красоту. Больше, меньше, любой диапазон горения вы выставите сами. Самые привычные для меня дрова — это береза. Очень много с чем экспериментировал. И дуб, хоть он дает много жара, он дает более ровное пламя и не дает такого объема, как дает береза. У хозяина здесь, в этом доме, есть клен, да, вы говорили? Да. Вот здесь внизу, вот похоже, вот это бревно, да, это клен. И сейчас мы с вами посмотрим на березу. То есть мы наиграемся, нагуляемся, нагреем тут, не знаю, 30 градусов будет, скорее всего. А потом подложим тут, сюда клен и посмотрим, каково. В комнате сейчас 19 квадратных метров. И по заявлениям обоих заказчиков больше печка сюда точно не нужна. Здесь уже сейчас понятно, что будет жарко. Ну, собственно, то, что будет жарко, стало понятно с одного полена уже через полчаса эксплуатации. Сейчас вот где-то, наверное, около часа мы печку эксплуатируем. Окна открыты настежь, потому что иначе здесь было бы, конечно, жарковато. Сейчас август месяц, но если не будет отопления вообще, то в январе, в феврале в минус 30 в этом доме будет, по крайней мере в этой комнате, будет 100% комфортно. Чуть-чуть помолчу, просто переведу печку в более спокойный режим и давайте просто с вами понаблюдаем за игрой огня, насколько это красиво.
все-таки притащу. Ну, я удобничек Я, кстати, почти добился. Новый дровник таки будет. В течение 3 недель я его сделаю. Да. Очень Ну что, не горячо? А между тем мы тут сидим и ждем, когда же все-таки березка-то прогорит. Потому что хочется посмотреть, как горит клен. А полено все не заканчивается. И греет. Ну, если бы не открытые окна, мы тут уже упарились. 4,5 киловатта печка. Всего, я напоминаю. И вообще вот к вопросу, да, топит. Если вдруг на даче она единственный источник тепла. 40-50 квадратных метров, друзья мои, она отопит. Если будет работать вот в таком номинальном, относительно интенсивном своем режиме. Ну, даже вот такая малютка, но у нее очень высокий КПД. Давайте, кстати, посмотрим. Мы не снимали наклейку сзади, ребята. Когда устанавливали. 83. Ну и верить можно. 236 градусов всего на выходе. 4,5, посмотрите, киловатта всего номинальной мощности. Ух. Есть еще Мира модель, и это вот прямо такая младший братик Мини. По-разному горят печки. Вот при том, что у них одинаковая корыта, одинаковая глубина, одинаковая ширина, но за счет разной высоты на одной и той же закладке дров рисунок горения другой. И вообще у каждой печки, которую вы смотрите, рисунок горения уникальный. Не сразу, даже до меня не сразу дошло, что все печки уникальны. Именно поэтому важно посмотреть, как горит каждая из них. Все, дождались, пока попили чайку. Посмотрите, что березка наша догорела. Я в предвкушении. Сейчас будем смотреть, как будет гореть клен. Со слов заказчика он сухой. Я ему охотно верю. Это только форма осталась. На самом деле, вон, смотрите, все, это уже еще уголек есть, но фактически пепел. Ничего разжигать не нужно, этого угля достаточно для того, чтобы полено разгорелось. Вот мы его кладем по центру. Ну вот оно как раз не 25, оно уже 30 сантиметров. Смотрите, само сейчас мгновенно схватится. Ну и давайте тихонечко понаблюдаем. Такая интересная плотность. Он плотнее, чем береза схватывается быстрее, значительно быстрее. Она уже горела от одного края до другого, чтобы все было в огне. Клен медленно запрягается.
напрягает. Как Степан. Ребята, так, делюсь вот прямо сразу свежими первыми впечатлениями, потому что, повторюсь, за горением клена вот так я наблюдаю впервые. И он действительно сухой. Пламя равномерный цвет, точнее, по всей камере. То есть, если у березы цвет отличается, светлее, темнее, выше, ниже, то здесь он такое ощущение, что правда равномерный. И еще одна очень интересная особенность: нету сажи вообще. То есть я когда закладываю свежее полено березы, то на верхнем зубе и на вермикулите появляются такие черные пятна, а потом они выгорают. То посмотрите, вообще они даже не появлялись. Очень красивое пламя, очень ровное, равномерное. Только что клена днем с огнем не сыщешь. Да, на участке можно растить. Это на участке растить. Но, к слову, так норвежцы делают. Они как раз выращивают березу специально под дрова, прорежают лес, чтобы ровные стволы были. А можно и с кленом. Но клен более прихотлив. Вот если березу там поломает, она продолжает расти. А клен, если вы верхушку сломали, то дерево, скорее всего, через год погибнет. Такая вот особенность. Ну и естественный интерес у меня к тому, как регулируется. Вообще пламя медленнее. На полностью открытой регулировке пламя у клена медленнее. Напоминаю, что плотность выше, это, конечно, влияет. Ну, сейчас мы прикроем регулировку, посмотрим. Это полностью. Вот такого веера пока нет. Мы еще попробуем через 10 минут. Просто пламя стало спокойнее. Ну что хочу сказать. Да, она не последний раз появляется эта печка у меня в обзорах. Я буду показывать ее в разных интерьерах, потому что вот правда очень разные интерьеры, и ко всем она приходится. Буквально недавно у меня в инстаграме есть объект, где это маленькая печка, казалось бы, маленькая печка стоит в доме со вторым светом, и между тем вот просто прекрасно, она туда вписывается идеально. Ну и здесь обычная комната, 19 квадратов, 2,5, 2,6 обычные потолки, ну и тоже все чудесно. Все, от телевизора отказываемся, вы уже поняли. Вот. Подписываемся, не забываем, ставим лайки, обращайтесь. Магазины, напомню, в Москве, в Минске, в Санкт-Петербурге. Присылайте свои дома, будем рассчитывать сметы, будем подбирать вам печки. Меня по-прежнему зовут Степан, и я знаю, какая печка подойдет вам. Всем счастливо, пока. Слушай, мне кажется, я стал фанатом клена. Реально, я себе кубик заказывал на Новый год. Я куплю себе бельгийского пива и буду жечь клен.